помощи і до сьогоднішнього дня ніколи немає, але ви розумієте, за що ви знаєте. Причина составляти акти надмінкомісію, на поки це закон, мені не змогли передати такі функції. Залаз. І нема кому ходити протоколи надмінкомісію. На Друге, ми намагаємося організувати, організовано вивозити мусор і за. Но по Маяковску стоят два контейнера, яким пользуются все кругу и Валентина Машадовна вот оттуда молча, без копейки. В том числе и десь до полсотни наших сограждан с МПД. Вот, как это решает нам эту проблему? Мы, это вообще, для меня это не представляется проблемой. То есть как, это есть, это есть... правильно, получить с него какой-то толк, вот в этом. Что касается ваших гендерированных, давайте так говорить. Я сам был говорит, свидетелем, когда один очень уважаемый э, граф, житель вашего МПС, принес мусор мне прямо на пути к офису с когда я работал. Причем он так и кратился, когда он выбрасывал мусор. Да, а потом открыл, тихо, и начал вынимать свои ящики, банки, бутылки. Вот, ну, это вот, вы такие. Ну, а а Есть, есть. Мусор. Адреналин. Ну, знаете, что И Или сейчас не должен но, говорить? Инспектор должен прийти и сразу 172 гривен О, о а чем что, что уже кто, кто, кто будет ходить, все равно. Еще раз, кто? будет ходить? Да. Подожди, но э, если человек на работе высокоплачен, и с него, э, так сказать, он следит за порядком, ну, почему-то говорят, что в Грузии э, новая, старую полицию выгнали, а новая работает хорошо. У меня есть надежда, что да. мы я думаю, что мы наладим систему. Я, мы, мы сейчас об этом не говорим. Вот что у нас есть люди, которые нам каких, механизмы... Как э, на, приглашают к а кто не хочет сотрудничать, наказывают. Я думаю, что мы придумаем, как мы будем. Те, кто вывозит э, пакеты из э, машины на ходу, мы будем их наказывать. Будем наказывать. Я Это не проблема. Шумащий, шумащий. Если, шумащий. Если человек э, так себя ведет, то общество его накажет это для меня не вызывает сомнений. Другой вопрос, что если это все, сих... представьте себе, Ильич, а если э, все хорошо, все правильно, но при этом мы, как коммунальные службы, должны организовать дальше правильный, вовремя вывоз этого мусора, утилизацию, разделение, захоронение, то первая стадия, даже перед первой, а потом еще есть будут две, наша и следующая, где уже будет работать какой-то оборудование. Поэтому ну, проблема большая, сложная, что она решается сразу, завтра мы завтра порешаем, но завтра у нас будет все хорошо. Нет. Это я боюсь, что годы. Сложной работы. Но это, вот смотрите, ни у кого же, давайте я просто пример. У нас в каждого дома есть умывальник, там унитаз все остальное. Да? Но мы же как-то цивилизованно обходимся с, с тем, что уходит у нас через унитаз. Да? У нас есть система общей организации. Мы это, Подожди, ну, подожди. в основном, в каждом нормальном доме есть система центрального э, как это, э, водоотведения. Потом есть службы как э, ТВКХ, которые это все дело отправляют на, э, скажем, на чистые сооружения. Там это все цивилизованно чистится. И в итоге в природу возвращается вода. Чем мусор отличается, в принципе, от, от фекалий? Ну, наверное, ничем. Просто потому, что его раньше можно было выбрасывать. А вот то, что мы не дадим, что... вот, не Это Поэтому кто уже сделает, это еще нет. У меня налаги четко, по графику, но у меня надо заплатить 13 гривен человека, а привезти на мою кухню выкинуть, он ничего не платит. Понимаете? В квартирной плате там доложен. но на сегодня заложено 25 десятых копеек, но он, дорогие, не знаю, сколько заложено. И там хочешь, не хочешь, ты заплати. Я, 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 был лично свидетелем, когда в одной э, бельгийской деревне, такая под Брюсселем, такая просто повод как у значит, приехал что то типа трактор, э, такая эта, невзрачная машинка с прицепчиками, и все жители домов с такими огромными пакетами бегали и складывали на трактор, и, и так аккуратно. Я говорю, что за проблема у ну, вас? Он говорит, ты что, здесь? Знаешь, сколько я плачу? -то? Я говорю, сколько? Он за одну цифру, по-моему, 150 евро в год платят, за то, что он в таком виде, он у себя дома накапливает это все, а потом сносит и аккуратненько сдает. А эта служба, которая берет деньги, она вот теперь ее моя Она приехала, ей снесли, никто там никого не просит, никто никого не сказать, там, убеждает. Там, видимо, так бьют рублю, что? правильно делают. Потому что в результате люди не поживут, и после них оставят наши. Поживут, остается мусорная куча. А они поживут, у них не останется. Значит, там система управления другая. Но будем их учиться. Ну ничего страшного, я не вижу Главное желание. Вот. Я говорю, канализация есть, работает, и платят деньги набираем, сами набираем. Но не все хотят платить да, за это дело. Ничего. Я, я не могу. Сейчас счетчики поставим с этим потом научим давать мусор. Все будут все такие Вы Вы счетчик сначала на темпе поставьте, посчитайте, сколько он Да и поставим на темпе. Вот вас сразу с тобой. Все, вы потихонечку. Я, я, я не сказал, что все, равно не махом шашку решить, но это уже 8 я 8 лет сидел украл, сколько я знаю эту проблему. Сейчас Пожа. придумали новые тип счетчиков, не да, уже объяснять. Раньше счетчик да, да. стоил тысячу долларов, сейчас стоит 3000 тысячи гривен. Ну это большая разница. Придет еще и скажет, ну стоит тысячи. Есть 10000, 10000. 10000. 10000. 10000. 10000. 10000. 10000. Сколько? Тысяча гривен. Нет, ты можешь счетчик, я не знаю. Тысяча гривен. Я, я. Да? я приду, посмотрю на какие счетчики. Вопросов нет, ну, мало, но... мало Притом установлены и работает. Ну, это, по всей видимости, механически. Да, механический такой не очень удобный. Почему китайцы? Mm -hmm. Через это время. Вас не было. Да, так, мы времени черпали. Мы бесед. В моем документе. В моем документе. В моем не В